Среди банков с российским капиталом на первом месте находится ВТБ банк, второе место Сбербанк России, третье место Альфа банк. По динамике два банка показала положительную динамику, это Сбербанк России и БТА банк. А три банка отрицательную динамику, это ВТБ банк, Альфа и Проминвест банк. И среди банков с западными инвестициями на первом месте оказался Райфайзен Банк Аваль, второе место Укрсосбанк, третье место Укрсикбанк, и четвертое Банк Форум и на пятом месте ОТП Банк. Стоит отметить, что практически все банки с западными инвестициями показали отрицательную динамику в четвертом квартале репутационного рейтинга, за исключением банка Креди Агриколь, в частности, наибольший негатив представлен у наиболее негативная динамика у Светбанка, Правоксбанка, ОТП банка и Райфайзенбанка Валь, у Курсосбанк все они показали негативную динамику. хочу напомнить, что а, по итогам 2010 года тройка лидеров у нас выглядела следующим образом. Это был Рафазен Банковаль, Аваль, это был Укрсоц и это был Банк а, Укрсив. Вот. И в этом году у нас а, ну, появился лидер, украинский банк, приватбанк, что, в общем-то, стало неожиданностью для всех, и для нас в том числе, как для исследователей. Но в результате анализа а, медиамодели этого банка а, мы обнаружили некоторые закономерности, а, в частности, тот факт, что данный банк в течение, ну не только не только 2011 года, а в течение 2010 года делал ну, серьезнейший акцент на своих на продуктных месседжах, ну в общем-то некоторым образом объясняет а, такую динамику, а в принципе, а, ну симбиоз а, а, в имиджевой модели акцентом на продуктном ряде, а также ну финансовых результатов этого банка, который ну начиная с кризисного периода показывает а, в общем-то прибыльную деятельность в конечном итоге обусловил лидерские позиции этого банка, по мнению инвестиционных аналитиков украинских, вот в данном рейтинге. Ну, собственно говоря, это такой парадоксальный репутационный итог 2011 года по данным нашего исследования. К нашему большому сожалению мы ну, безусловно предложили представителям этого банка а, присутствовать на нашей сегодняшней встрече и ну, сказать то что они посчитают как бы необходимым о том, ну, как же вот они строили свою медиа -модель, таким образом, что в конечном итоге а, инвестиционная комьюнити Украины, ну, в общем, заметила прибыль этого банка и вывела его на первое место. Ну, я так понимаю, что, ну, приватбанк нам ничего сегодня не скажет, и, ну, нам очень жаль, надеемся, что, ну, он скажет в следующий раз вот о том, как они прошли этот нелегкий, тяжелый путь. Вот. А, давайте, наверное, тогда перейдем к двум другим группам. Вот. Это группа банков, акционеры которых расположены западнее Украины, и группа банков, акционеры которых расположены восточнее Украины. Вот. Значит, что касается банков с евразийским капиталом, просто еще раз обращаю ваше внимание на то, что Лидером в этой группе является ВТБ-банк Украина. Вот. Но в этой группе есть два банка, которые показали по итогам года позитивную динамику репутационного рейтинга. Это Сбербанк России и это БТА-Банк, ну банк как бы с казахскими инвестициями. Но при этом банку ВТБ удалось удержать лидерство в этой группе, и этот банк на ну, второй год подряд показывает лидерские результаты в ну, группе банков с, ну, вот с такой структурой акционерного капитала.